Такой вариант подарка вы еще точно не рассматривали. Все привыкли к кулончикам, но вы знали, что есть еще кольца и браслеты, и что самое крутое, их можно забирать в комбо. Сейчас покажу. Кольцо плюс кулон – удобный комплект, который подходит под любой образ. Можно разместить отпечатки двух питомцев и сделать гравировки. Кулон плюс браслет – миниатюрный или крупный, нежный или брутальный, не ограничен по количеству носиков. На каждом отпечатке можно разместить гравировку с кличкой питомца. Браслет плюс кольцо – стильное сочетание, минимализм, который выглядит, будто вы продумали все до мелочей. Смотрится деликатно, дорого и абсолютно не банально, подходит даже если у вас дома целый зоопарк. Гравировки для всех вариантов комбо можно сделать своим почерком или выбрать красивый шрифт. А какое комбо вам понравилось больше всего? Пишите в комментариях.